Алексу Левту в спасении рыбки на Синем озере. А так бы вот, те карасики в лужице тогда тут и погибли. А так, видишь, ты их забросил в яму. Сделал доброе дело. А Она как раз четко ушла. понял, что их закормил. И через пару дней на рост выпанул, и лед все покрылось. Я так понимаю, это вы все накидали, вот в южную часть туда вот, шкур. Я сюда кидал, а да? вообще не бросали. А туда кто-то запустил 6 карапов, таких килограмма по два, здоровых. О. Ну, правда, из них три померло, их вороны съели. А mm -hmm. двоечку я точно видел, что осталась парочка плавала. Да? Да. да. бы еще, там оно, чтобы не туда, там, а... Толст... будет. Да, амура, действительно, толстолоба он бы траву бы эту выедал. Тут раньше тоже, помнишь, травы немедленно было, но это алкоголь был. Да, да. Ну, тут еще, я думаю, рано закидывать, потому что жрать не важно. вот росли Нет, чего, уже по... Ну, да, но ну, это не то. Это так, не я... На год уже, да. Меньше... Ну, Смотря что, допустим, вот да. лына сюда запустить, это вот. же лын, зел... Озерная рыба, ему все равно. Да, он такой, вид, он да, такой, да, он да. Он бы тут прижился, расплодился а бы тоже. Раньше, Я, короче, прогуливал этот, покупательный... Нашел, короче, что-то ну, ага. вот, угу. на телевизор. Вот, Ух там, ты, вилет, ничего себе! Да. Классно! Ну местами, где он этим ковшом своим есть, где-то ровненький такой плавный, а где-то резкий переход на глубину. Ищем. Ще все впереди. Я чув, що все золото знаходиться середині землі. В ядрі. А. 99 і 99. Відосіть зарядка. Да, да, да. Все золото так. Ага. Ну тут аж не відійти. Туди не добратися це точно. Бо ж там і температура, дай Боже, поплавить <плавить> усе. Да. І тиск такий, що... <laughs> сплющить так, что ого С обычного огня считай под давлением получается блядь. Ага. А что там с золотом? У нас тоже, наверное, меняется куда-то. Ну хоч пробки позбирає, не буде під ногами тут пробки попадатися, бо змиває пробки. А для чого ви фотографуєте. Так, так. А для чого? А я викладаю себе на пам'ять. Ну а для чого можна фотографувати озеро, якщо ти тут відпочиваєш? Я тут спочатку, коли почали тут роботи, тож, як є вільний час, приходжу і теж фото. Журналіст чи ні? Ні, а що? А що, тільки журналісти фотографують. Журналісти гроші на цьому заробляють, їм, їм не потрібно це робити. Може утуплі тут? Ні? Ні. Поки тут тут, слава Богу, без цього. <laughs> ну <Покинаєш було. laughs> тут ніхто багато було yeah. на цьому. Ти що стара, коли дай що до того пари. Я тільки на пам'яті 3-4 повідомлення. Люди ж відпочивають гарненько. Выпал со второго там, и вот тут помню, что вообще что-то такое. Угу. Да, что Можно побитая газа. Понимаю, притопили. Все можливо.